Берег речки Канкеме в первые июньские дни стал желанным местом для эвенков, которые после долгого перерыва собрались на свой любимый традиционный праздник Бакалдын, праздник встречи, праздник единения с природой, праздник радости. Бакалдын нынче проходит на новом месте, которое радует всех участников своим простором. Есть где разгуляться, развернуться, отдохнуть от городской суеты, от будней и окунуться в чудесный мир зеленого леса, голубого высокого неба, красивой речки. Бакалдын 2022 посвящен Году культурного наследия в России и столетию образования Якутской АССР. По уже сложившейся традиции проведения праздника, в этом году Бакалдын проводит Оленёкский национальный эвенкийский район, который представлен солидной делегацией. Оленёкцы постарались на славу, и праздник поражает своим масштабом, подготовкой, отличной организацией и обширной программой. 9 тотемов родов эвенков Оленёкского района. Каждый тотем – это изображение животного. Организация очень высокая, но надо отдать должное, что оленёкцы это умели. И, наверное, после долгих лет отсутствия встречи, то, что они здесь смогли сделать, это великолепно. И то, что народ приехал, я не ожидала, что будет столько много людей, особенно детей и молодежи. Лично мое впечатление, когда район возглавляет человек, понимающий роль культуры, языка, фольклора для возрождения наших народов, то результат он на его видно. Я всегда помню еще, когда я школу заканчивала в 91 году, и тогда вообще не проводились эсэхи. И по прошествии, допустим, 20 лет, когда я приехала в Якутию уже постоянно работать, я увидела, как за 20 лет якуты смогли воссоздать все свои национальные праздники. Это помогло возродить самосознание, повысить самосознание. И я очень надеюсь, что у эвенков они первые, их большинство у нас в Якутии. Благодаря таким праздникам будут воплощаться более серьезные такие вещи. То есть молодежь заговорит на своем родном языке, обычаи вернутся, олень вернется. Прекрасный день на новой местности Бакалдын. Я чувствую полет души, я восхищена, мне нравится это место, очень много людей приехало, и ощущается мощь, многообразие эвенков, которые приехали с разных районов Урусов республики. Я благодарю организаторов от всей души, которые нашли это прекрасное место, его обустроили и прекрасно его проводят. Очень интересным новшеством на Бакалдыне стал парад шествия из 9 районов республики, где проживают эвенки, и города Якутска с тотемными знаками каждого рода, которые несли молодые эвенки. К слову сказать, молодежи на Бакалдыне было очень много. Особенно украсил и Бакалдын, и дни Оленёкского района детский танцевальный ансамбль «Долбор» из самого дальнего уголка Оленька Желенды, который получил звание образцового детского ансамбля танца. Бу долбор ден огон күй ансамбла 2010 арылланылалир. Уже 12 сыла болла манна сүйүнен каста сүйүнен ого идиллен таксан билигинеме улахан манна студенттер быттаганы эдеричаттар быттаганы бу коракка келен студенттер лохсуя келен барандар мек улахан кыттыны лаллар киллерге түгөнүнөн туханан улахан макталбытын тердебит онна бихи долбар огон күй ансамбла Саха республикатын верагаритин туйгуна Анна Павловна Юмшанова болар делинде ортосколатын шутала бу онхылы быха манны курду келбе хогона халаян үнкүүгө үеретен үрдүк ханага Тахартан бихолар бутын канаттата. Меня зовут Николай Мирославтин, тадис класс тадим, инклюбин левин. Манна жукускай корка калам марам бастаки касерта пит.
Мен боллагана күлүрбүн карабыттан хабилүбүн олихин боллагана бу долбарга хеджанын күлүрбүн онна маннык тох энергетика багай. Мен әбенкебен олаһан долбарга хаҗанын көлүбен. Мен атым Павлова Виолетта, 10 класс битердим. Jelinde orta skolda öğrenebin. Мен долбарга уже давно хаҗабын. Наха чугай. Онна долбарга кирем мен альбома билдим. Например, национальный театр тустарынан. Бу, например, Жукаевин. Огоронун тикпете, минием. Басырга баранган билбе. Казахстан, Дубай. Та оны Жукускай, онна бейбит орыйом тихигереме. Мен атым Лукинова Юлиана деммен, 6 класс күвернебин, Желиңдеттен хаджабын. Бу манна келбебиттен үйеребин. Настроение бит ишугай, үнкүлүбүт. 100 класс биттен долбарга кирбитим. Онна атта доробай болың, жаллах болың, үйерегой тахаджын. После проведения всех традиционных обрядов началась официальная часть праздника, которую вела глава Оленевского национального Эвенкийского района Лена Степановна Иванова. Всех собравшихся поздравили почетные гости праздника. Разрешите вас всех поздравить с национальным эвенкийским праздником Бакалдын. Правительство республики очень много уделяет времени и работу в отношении коренных малочисленных народов республики. Как вы все знаете, Арсений Сергеевич, как только избрался, он создал Министерство по развитию Арктики. Сегодня министерство, под руководством Министерства по развитию Арктики проводится такая планомерная работа по развитию и языков, по развитию традиционного оленеводства, ну и развитие всех коренных народов нашей республики. Сегодня хотел бы отметить, что мы, правительство республики, совместно с депутатами Государственного собрания Илтумен, все вместе работаем во благо развития наших северных и арктических территорий. Очень хорошо, что в этом отношении все муниципальные образования оказывают нам большое содействие, оказывают большую работу в части развития именно традиционных отраслей и развития языка. Поздравляю вас с этим красивым торжественным праздником Бакалдын 2022. Он проходит на самом деле под эгидой года культурного наследия в Российской Федерации, объявленной президентом, и, конечно же, нашего замечательного праздника столетия Якутской ССР. Я надеюсь, что вы после нашей долгой, суровой северной зимы сегодня сможете пообщаться. В нашу жизнь с вами внесли вот те события, коррективы, что мы не могли с вами очно встречаться, общаться. На самом деле все соскучились по общению, все хотят пообщаться с друг другом, поделиться радостями. Я надеюсь, что вот сегодня на самом деле это общение даст и дальнейшее развитие как бы нашей республики.
На самом деле правительство республики, правительство Российской Федерации уделяет очень большое внимание именно развитию, сохранению культуры коренных малочисленных народов и, конечно, сохранению языка. Я надеюсь, что и в дальнейшем мы будем совместно с вами работать и принимать те решения для того, чтобы мы могли молодым нашим поколениям передать ту культуру, язык, и чтобы молодое поколение не забывало об этом. Я хочу всех поблагодарить еще раз за приглашение, хочу пожелать вам здоровья, счастья, благополучия и, конечно же, мирного неба. Участники национального венкийского праздника Бакалдын, уважаемый бегида венкийского народа Александр Николаевич Варламов, от имени руководства республики, от имени Государственного собрания Ил-Тумен Республики Саха-Якутия, я горячо и сердечно вас поздравляю с наступлением долгожданного лета, с открытием национального венкийского праздника Бакалдын. Парламент республики делает многое для того, чтобы у нас сохранялась нематериальная культура коренных народов, в том числе коренных малочисленных народов севера нашей республики. В 2006 году был принят закон об охране эпического наследия коренных народов нашей республики. Под непосредственным руководством председателя Государственного собрания Ил-Тумен 5-го созыва Александра Николаевича Жиркова была издана книга о нематериальном культурном наследии коренных народов Якутии 17-20 века, которые сохранены в музеях народов мира, и в том числе венкийского народа. Мы будем делать все возможное, чтобы культура коренных малочисленных народов Севера сохранялась, развивался язык. 24 по 26 июня в городе Якутске будет проходить выездной комитет Постоянного комитета Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации по развитию Арктики и Дальнего Востока, в повестке которого, конечно же, значатся вопросы, которые касаются непосредственно эвенкийского народа. Это северный завоз и законом о развитии северном оленеводстве, а также развитии коренных малочисленных народов севера не только нашей республики, но и всей Российской Федерации. Я желаю вам всем крепкого здоровья, чтобы праздник наш сегодня прошел на высоком организационном уровне, чтобы мы все, зарядившись здесь новой энергией, очень хорошо и плодотворно провели наше лето, подготовились к нашей суровой зиме, и чтобы у нас всегда было крепкое здоровье, мирное голубое небо и благополучие в наших семьях. Гордостью эвенков является флаг, который символизирует единение всего эвенкийского народа. Торжественно поднимается представителями муниципальных. Гордостью эвенков является флаг, который символизирует единение всего эвенкийского народа. Торжественно поднимается представителями муниципальных районов и гордо реет над таежным простором. Эвенкийский флаг состоит из 3 полос. Этот флаг связан с сотворением мира. Как вы знаете, от мифов, легенды, сперва наша земля была без воды. Вот нижняя часть, все под головой это вода. Но наш Бог, Севаки, дал задание вытащить со дна это водного океана землю. Его вытащил Гагара. И вот она. Это орнамент. Что он говорит? Там олени, рога и чум. Знает, мы имеем оленей и имеем дом. На Бакалдыне состоялась церемония открытия мемориальной доски истинному патриоту, талантливому руководителю Александру Степановичу Иванову, который много сделал для развития родного Оленёкского района. Мы, оленёкцы, торжественно заявляем перед всеми сородичами, перед всеми эвенками Якутии, мы выполнили обещание, которое дал Александр Степанович Иванов.
ровно 3 года назад, в 2019 году, на таком же празднике Бакалдын алданцы передали нам эстафетную палочку. И Александр Степанович сразу же начал обговаривать с ассоциацией рынков о новом месте для Бакалдына. Был разработан эскиз, были привлечены очень большие силы. И на самом деле этот комплекс мы начали строить еще в 2019 году. Но 2020 год, год пандемии и год смерти Александра Степановича, не смог воплотить нашу мечту. Но мы, наша команда, все те, кто знал Александра Степановича, кто приложил свои силы, душу, сердце в строительство этого этнокомплекса, они здесь. И мы сделали это. Мы сегодня говорим, его дело завершено. Его мечта об этнокомплексе исполнилась. Мы передаем в дар эвенкам Якутии этот этнокомплекс Бакалдын 2022. Отныне праздник эвенков будет проводиться в красивом этнографическом комплексе Бакалдын и будет еще более сплачивать эвенков, приобщать их к национальным истокам, будет стимулом сохранению и развитию родного языка, родной культуры, традиционного образа жизни. В нашей родовой общине больше 1000 голов оленей. И, конечно, в настоящее время это внушительная цифра, более 1000 голов оленей. Как вы всем этим занимаетесь? Есть ли проблемы с кадрами? Как молодежь идет в оленеводство? Об этом скажите. Проблемы с кадрами на сегодняшний день существуют. Конечно, молодежь переезжает в город. Наш регион отличается освоением промышленников остро, в большинстве случаев. Конечно, вся молодежь заинтересована работать в промышленности, большое количество. Есть моменты, но работаем. Я бы не сказал, чтобы было как-то плачевно, мы желаем. Люди работают, свой традиционный образ жизни поддерживают, сохраняют культуру, язык, обычаи. Наш ингринский национальный наследие отличается тем, что единственные в России наши люди являются носителями языка. Это большая заслуга наших старшего поколения, которые научили, сохранили. И вот сейчас в данное время люди могут общаться, передавать, разговаривать. Мы этим гордимся, радуемся. Наша ассоциация возникла 3 года назад, и основная деятельность, которая направлена на представление законных интересов коренных малочисленных народов Севера. И первые шаги мы сделали, провели районный Бакалдын, потом, хоть и было 2 года затишья, мы считаем 2 года репетиции, и буквально мы сюда приехали на этот праздник, чтобы ощутить еще раз атмосферу. В Бакалдыне первый раз был в 1994 году, и получается 28 лет назад. И вот по приглашению тоже по возможности вот приехал сейчас. Конечно, это уже 2 других мероприятия, потому что в те года, во-первых, народу было мало. Мы на той стороне Кенкеме проводили праздник. А здесь выбрали вообще очень хорошее место, понастроили зданий. И организация вообще очень хорошая, на высшем уровне. Мне так кажется, потому что, может быть, я приехал с района, может быть, из-за этого.
вообще очень классно. Оленевские молодцы. И вот счастлив находиться здесь сегодня. Вообще прекрасная погода, прекрасные люди, и все здорово. А теперь к делам более таким серьезным. Министерство Арктики для коренных малочисленных народов Севера в последнее время что так делает? Вот какие интересные дела, проекты, направления? Ну, проектов очень много, и реальных дел тоже очень много. Сейчас ведется учет вообще КМНС, коренных малочисленных народов Севера. Вообще именно по традиционной хозяйственной деятельности народов Севера тоже особое внимание уделяется оленеводству, рыболовству. У нас есть специальный отдел КМНС, так и называется. Каждый год разыгрываются федеральные субсидии на различные мероприятия. Могу рассказать по проекту цифровизации языков малочисленных народов. Аяна, проект, который вы поддержали, который сейчас прекрасно уже практически используется населением. Так что у нас, в принципе, все проекты, в принципе, связаны с людьми, которые живут в Арктике. А в Арктике у нас живут разные народы, живут дружно, живут довольно, может быть, и сложно, но зато очень они живут на своей земле, это их родина, и мы должны создать все условия, чтобы проживание на этой земле было им комфортным и удобным. На протяжении вот уже 30 лет Бакалдын радушно принимает гостей, среди которых есть те, кто приезжает на праздник с самого его основания, и те, кто приехал впервые. Это эвенки из Булунского района. Мне случайно в журнале попала статья про мастера, который закончил Намский педколледж. И он делал картины, у него картина была как из бересты, но он делал не такие вот объемные, а делал рисунок на бересте. И я подумала, а почему рисунок я не смогу, потому что у меня такого образования нету. Я решила сделать как объемные аппликационные, тип аппликации. И мне очень нравится, когда дети северных улусов участвуют в скачках на оленях. Это меня очень как-то задело. И я решила, что я воплощу этот вид спорта жителей северных улусов, особенно детей, которые очень активно участвуют в таких скачках. Им это очень нравится, и они умеют, не боятся, с самого детства сидят на оленях. И поэтому сделала такую картину. Ваши все картины посвящены оленю, я вижу. Оленям нет. Посвящается якутским вот, стерхам. У меня есть картина «Католык», и есть национальные посуды чороны. Все посвящаются жителям Крайнего Севера. Эвенки – люди ловкие, быстрые, обладают зорким глазом, меткой рукой, поэтому они очень любят спортивные состязания, такие как стрельба из пневматической винтовки, метание маута, быстрые налты, ловля хариуса и другие. Как и всегда, было проведено много интересных конкурсов с участием и детей, и молодежи, и взрослых. Когда кукуешь, первая кукушка, когда цветет хвоя лиственницы, эвенки празднуют Новый год. Все цветет, все растет, и все любят друг друга, и птицы, рыбы, и люди тоже. И мы здесь радуемся, собираемся и встречаемся. Это Бакалдын, это встреча друзей, родных, эвенка между собой. Бакалдын 2022 удался, чему способствовала и сама природа, и чудесное настроение всех, кто собрался на этот праздник, праздник души. Yeah.